Глянцевые подоконники. Это одно из самых хреновых решений в ремонте, потому что малейшая неточность в установке буквально в миллиметр будет изгиб, и на цвет эта кривизна будет критично видна и очень бесить. Во-вторых, любая муха села, образовалось любое пятнышко, его будет видно. В-третьих, любую царапину будет видно аж с соседней улицы. Поэтому подоконники должны быть строго матовыми. Именно поэтому после разработки проекта я всегда отдаю заказчику бесплатный земсдизайн, в котором четко прописан каждый материал, включая подоконник, чтобы ни один УАСя заказчику вот такую хрень случайно не поставил. И поэтому любой ремонт нужно начинать с земспроекта. Запомните, zems.pro, а не вот эта вот глянцевая хрень. До свидания.